Извините вообще, что вы говорите? Вы говорите, что вам полиция на Греческой разрешила сжигать вот полиция тут вот греческая, это? наверное, потому что- Какая полиция? Расскажите, пожалуйста. Ну, одесская полиция, наверное. Ну подождите, Ну, вы кто нам находились рассказывает? тут, Я не к буду вам вам пришли ничего рассказывать. полицейские. Ну, Нет, я вы вам буду говорите, рассказывать, что тут. ну вы говорите, что полицейские. Да, это было когда... Когда? Не знаю, дня 4 назад. Выходи на улицу, давай. Ну вы же не должны, Давай, вы же не должностное лицо. Не надо Вот меня снимать, объясните женщина, мне, не надо меня пожалуйста. снимать. Ну Не надо поясните, снимать, хорошо, не я буду вас, трогать, хорошо, не я надо вас снимать. не снимаю, но вы такие вещи Не надо говорите. снимать, потому что разрешают детям У полиция. них, подождите, Детям разрешают полиция. кто разрешает? Полиция Полиция? разрешает, да? Полиция разрешает. Обычная полиция. Тут палят 2 месяца уже. Нет, 2 ну, месяца. мы понимаем, мы Два месяца. пресекаем Да не эти надо меня вещи. это толкать. То есть вам полиция сказала, что надо тут что-то спалить? Полицию ждем. Подождем полицию, я подожду Да, полицию. конечно, мы подождем. Вдруг котор перестанет, будет там гореть дальше. Я сейчас вызов пожарной службы. Я не вызывала полицию и пожарную, это парень вызывал. Выходи, У меня даже телефона нет. Я выхожу. Что, я не выхожу, я выхожу. Я выхожу, подожду. Не, я выхожу, подожду. Возле ворот постою. Это очень интересный Полиция, пожарная, факт. разберутся, почему тут Да, у 200 него чем-то занимается. не все в порядке с шифером. Чего? Чего мне Ну, шифр? это, Выходи, Там давай, же выходи. валяются, не вон важно. шприцы и бутылки. Выходи. Нет, полицию. Леша, Леша, давай мы вместе сходим. ждем полицию. Давай мы вместе сходим в полицию на не Греческую. сходим, И девушка вызывайте полицию. объяснит, что... Вызывайте Вы полицию сказали, сюда. что вы вызвали. Я не вызывала, парень вызывал. Парень вызывал. Парень вызывал. Я не вызывала, он Ну вы же говорите, что вы можете объяснить, вот что Ну, вам так как бы вызовите полиция полицию. разрешила Парень сказал, что он полить вызвал. как бы Парень ветки. сказал, что он вызвал. Леша, Пожарный. давай пойдем с Сказал, что девушкой вызвал в пожарный. полицию. Пошли в райотдел. Не-не-не, вызывайте, вызывайте. Почему? Я не надо, я вам не верю. Что значит не верю? Так мы в полицию пойдем. Вызовите полицию и пойдем. Так они будут долго ехать. Они едут за 2 минуты. Полицию Посмотри, какой вызовите. дым тут следует. Вызовите полицию. Леша, Вы же сказали, что вызвали полицию.